И всем привет, мои дорогие друзья, с вами снова я, Женя, и сегодня мы поиграем в игру The Fisher Cat. Это уже третья часть по этой игре. В общем, давайте, присмотритесь. Если вы очень внимательны, вы увидели. Да, увидели новый кораблик. И также у нас кое-что есть. Так, 3 рыбы. Таких, хорошо, 3. Окей. В общем, что у нас изменилось? Я купил себе новый гарпун, новый баллон. Вот он. И новый гарпунчик. Насколько вы знаете, у меня был гарпун вот такой в прошлой серии, но сейчас у меня вот такой. Это очень хороший гарпун, но, во-первых, он, по-моему, хотя нет, это не он. Он, по-моему, больше тратит чего-то. Кстати, у нас есть новая локация, но мы пока что туда не пойдем, потому что нам надо выполнить миссию. Давайте выполним эту миссию и будем дальше. Я вам покажу. Ну, хотя вы видели уже обзор на эту игру. Так что, хоба! Так, ладно, надо продержаться. Воздух очень быстро тратится. И, друзья, нет! Хаблы, fucking fly. Короче, друзья, нет, я не верю. Если вы играете в эту игру, никогда не ловите медуз. Они только мешают. Никогда их не ловите, они очень сильно мешают. А еще они кислород у вас отбирают. А так вот их... Ну, они еще плюс мало очень дают. И нам, не нужны такие. Вон там на заднем плане вы видели акулу, но она не приплывет, мне кажется. Это ж первая локация, ну камон, вы чё? Если вы эту игру играете уже давно, то скидывайте, пожалуйста, скриншотики, как там будет на следующих локациях. Только не на второй, не на первой, потому что это самое... Потому что там будет... Ну, у меня вторая локация есть, но покажите мне хотя бы, какие там рыбы есть. Так, окей, давайте. Хоба. Ой. Ой-ой-ой-ой. Ну и где вот эти рыбы, которые нам нужны? А вот. Иди ко мне. Ура, с первого раза. Прикиньте, как это вообще возможно. Так, окей. Мы сейчас сможем все равно продолжить. Это нам не состоит. Хоба. Там, кстати, будет, по-моему, реклама. Ну ладно. Блин, а по-моему уже не будет рекламы, если я... Хотя ладно. Окей, давай вот эту рыбу. Лови эту рыбу. Ура! Поймал. За них, что ли, 1000 дают. Давай. Хоба, 1200. Окей. Так, маржа. Хоба. Ну и давайте 8%. Давайте, что ли, немку половим. И эту. Ой, я не поймали. Ладно, не будем пока что. Сейчас прокачаем баллон и дальше поиграем. Блин, опять реклама. Сейчас я вернусь после рекламы. И, в общем, я вернулся, да. В общем, вот что мы поймали. Да, вот такой вот результат у нас. Так, иди в попен просто. Вот же самый грязный попен. Потому что ты нам особо не нужен. Можно сделать great upgrade. Даже мы знаем чего. Ага. Тварь. Капец, ну и сколько ты... Чуть-чуть не хватило. Так-то. Ладно, пойдемте. Еще половим вот этих рыб. Дуришей. Всяких таких. В общем, давайте. Миссия здесь у нас. И... Да нет, не будем закупать сеть. Я хотел, не буду закупать. Идите в папу. Короче, поправляйте меня, если вы если я неправильно что-то читаю. Но капец, сегодня такой день, извините. И да, спешу сказать, что выпуски по этой игре будет каждую пятницу. Если у меня будет свободное время, тогда оно еще будет выходить в разные дни. Если будет время, я вам не обещаю. Ну, давайте, короче, хоба. Ультра хоба. Давай. Го. Хоба. И сейчас приплывут вот эти вот, да? Насколько я понял. Хоба. Блин, ладно, не приплыли. Это очень даже хорошо. Вот жаль, что не приплывают те, которые нам нужны по миссии просто. Ой, ну, мне кажется, мы их... Нет. Да, тварь, что вы-то ловитесь, если вот это... Давай, тварь, лови ее! Вонючка!
Ура! Наконец-таки мы поймали эту рыбу. И давайте-ка сейчас попробуем. Так, это мы не будем ловить? Так, давайте. Хоба! Ой, тварь, все. В общем, мы не будем ничего смотреть эту рекламу. Вы достали уже. И, в общем, друзья. Вот, да, я забыл про кое-что, да. Вы вот, наверное, даже меня не поправите, но я забыл про кое-что. А вы не забыли, какой самый надежный букмекер, какая самая надежная букмекерская компания? Правильно, это 1xbet. Там большие коэффициенты, быстрый вывод ставок. Ой, что? 1xbet быстрый вывод, большой выбор ставок и еще там, по-моему, это не чай проверил. Короче, проверено фиферами, насколько я знаю. Так, что будем покупать? Пошли в попу. Чебурек. В общем, друзья, сейчас прокачиваем баллончик. И... Короче, я вам хотела кое-что показать. Я сейчас на шкаф нажал. Смотрите, что будет, если мы в шкаф зайдем. Видите? Костюмы. Ну, я коплю на костюм на тигра хочу или на пса вот эту. За 1500 гаек. Ладно, хорошо. Ты заснешь. Ты уснул, то есть? Ладно, окей. И... Ого, где Дельфи Спешл? Давайте посмотрим, где она плавает, эта тварь. Все же. Вот она плавает на 3-й локации. Ладно, шикарно. Давайте, ладно. В общем, давайте закупаем сеть по максимуму, насколько хватает. И, в общем, погнали играть тоже. Погнали. Короче, давайте. Хоба, ловим 2 рыб сразу. А подождите. Друзья, а если вот там сзади плавают рыбы, и они все ближе и ближе, как будто, это получается, что они скоро приплывут, да, насколько я понял? Блин, давай, приплывай. Давайте. Ну как, я уже вас жду. А если что, у нас есть 4 сети, мы можем поймать любых маленьких. Ой, тварь. Еще бы чуть-чуть поймали бы медузку. Но мы знаем, что не надо тянуть матранка за медузу, и будем продолжать выпуск. В общем, ну что. Хоба. Так, окей, нету пока что. Ну и нету, наверное, четких рыбок, которые нам прям вот так вот нужны. Так, ну давайте тебя, скалярию. Понятно. В общем, друзья, еще у меня максимальный рекорд в этой игре по рыбам. Это, ну, рекорд по максимальной. Максимальные рыбы. У меня сколько я могу максимум раз поймать? У меня 50. Ой, все, капец, да, наверное? Ура! Нет, не капец. Давайте. Yes, поймали. Так. И, в общем, так. Ладно, окей. Хорошо, тебя зато поймаем. Ой. Ну, ладно. В общем, давайте далее. Хоба. Не надо. Ура! Нет! Ура! Хоба. Биг-фишка. Нет, не успел же. Не успел ведь? Блин, давайте, ладно, все уже закончим на этом. Не видос, не надо. Так, в общем... Сейчас я, ну, наверное, минуты до 10 поиграю на 2-й локации. Так, ура, наконец-то мы можем гайки получить. Ура! Yes, плюс 5 гаек. Окей. Вот, кстати, вот у этой очень смешное название. Green Rondel. Вот я почему-то не знаю, почему именно Рондел, но у меня это ассоциируется со словом Роналдо. Криштиану Роналду. И, друзья, если вы подумали, что я буду выпускать видео по FIFA Mobile, то вы ошибались. Я не буду их выпускать, потому что, ну, я в нее не играю уже давным-давно. У меня рейтинг хоть и хороший там был, но все-таки давным-давно уже не играю. И, в общем, ну, давайте день 99. И, в общем, поехали. Хоба. Так, и здесь у нас кислород очень
много, ну, то есть быстро кончается. То есть не будем пока что все это делать. Так, 59. Если честно, то тут еще вот отсюда, где у меня эта фигня. Вот кто-то. Кто это новенький? Давай-ка, быстрее. Ох ты ж, вонючка. Давай. Хоба! Поймали. В общем, давайте. Новенького мы поймали. Что ты смотришь на меня? Ура! Ой! Давай, лови быстрее! Быстрее! Фух, 34 кислорода. И это очень хорошо. Хоба! Поймали. Хоба! Поймали. И, в общем, давайте... Ой, тварь. Все, ему, короче, сейчас плохо уже становится. И давайте вот это напоследочек. Ну и медузку, что ли. Блин, ладно. Не успели. Но все равно как-то много мы поймали. В общем, на сегодня, наверное, уже хватит. Я вам показал вторую локацию, показал свой новенький гарпунчик. И, в общем... Так, отмена. Всем пока.